Всем привет, ребят, с вами Никита Лап, и в этом видео мы отправимся на природу. Как вы думаете, у меня видео могут быть только дома? Нет. У меня будут еще видео на природе. И отгадайте, куда мы сегодня отправимся? Правильно, на рыбалку с палаткой. Погнали! Ну а пока что ждем. Сейчас. Мы уже отъезжаем на верхний пруд. Стас Михайлова. Ничего не знаешь и не понимаешь, но от жизни хочется сполна. Наш папа зашел в рыболовный магазин. Вот. А теперь мы остановились у магазина, чтобы взять покушать. Мы уже приехали. Вот здесь такое место. Вот там вдалеке коровы, дома видно. Мы около Шайтанки. И вот сейчас пойдем к воде. Так, сейчас пройдем. Да. По какой-то тропинке. О, классно. Перешагивай. Перешагивай. Переправились. Все, молодец. Что за джунгли? Меня забыли. Не забыли, иди давай. Пакет тяжелый. Сейчас солнце, да и тем более день. Сейчас 12 часов дня. Колючее все. О, вода. Идешь? Да, иду. Молодец. Не урони, а то сейчас воду. И все. Кошмар. Ой, как красиво. Вау, Солнце светит. На улице градусов 25. Что мы пришли в какие-то заросли. Повсюду причем. Тут что-то травы много. Да. Пошлите к коровам. А дальше нам не проехать. Ну где палатку будем ставить? А? Это мой световой меч. Поставлю пакет. Мы купили целый пакет. И похоже, совсем негде остановиться. Вот там только кто-то рыбачит сидит. За кустов не видно. Да? Угу. У меня есть зато световой меч. Все, ое, световая палка. Зеленый. Я Люк Скайуокер. Что будем делать? Не знаю. Все, мы решили, где остановиться. Остановимся тут. Никита, давай палатку. Сейчас будем ее ставить. Ое. Да, А я пока если получится. А я пока Люк Скайуокер. Мы наконец-то с горем пополам собрали эту палатку. Вот. Вот она такая у нас большая. Она такая надутая, потому что там внизу трава. Мы сюда все засунули.
что было где вместе. полежать. Да, будет где полежать. Ну тут так жарко. Капец вообще. Тут жарко сильно. Да. Скоро мы начнем рыбачить. Да, Никита? Да, в шальнике поймать большую рыбину. Да. На нашем месте, где мы собирались рыбачить, мы увидели какое-то существо, похожее на маленькую лягушку. Она тут, похоже, уже лежит давно, потому что вся засохла. И мы такие, что? И осмелились потрогать ее. И так, ребята, у нас на телефоне заканчивается зарядка, поэтому мы не можем дальше снимать. Но какую рыбу мы поймали в этом видео, ну, мы вам расскажем в следующем видео, какую рыбу поймали. Ну, а с вами был Никита Лаб. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем бай-бай!